Все, кто на борту находится, к отплытию наших кораблей приготовиться. Уважаемые гости, сегодня у нас знаменательное событие. В свое новое плавание отправляются корабли творческого флота с незатейливым названием КВР. Почему новое, спросите вы? А потому что состав нашей команды пополнился новыми, талантливыми, целеустремленными, опытными моряками, творческими капитанами. Мы уверены, что под их руководством каждый юнга достигнет небывалых высот. Женя, как вы думаете, что нужно для успешного плавания корабля? Ну, чтобы четко работал корпус, карта была точной, а на берегу всегда ждали верные друзья. Все правильно. И сегодня на борт корабля мы пригласили верных друзей, которые желают нам только попутного ветра. Среди них городской голова Хуртис Сергей Иванович. И мы сразу предоставляем ему слово. Добрый день, дорогие ребята, добрый день, дорогие родители, все, кто пришел на этот хороший и добрый праздник. Когда корабль отправляется в путь, все желают. В том числе и я сегодня вместе со своими коллегами пришел пожелать одного. Значит, у вас здесь прекрасные преподаватели, здесь у нас прекрасные дети, родители, которые всегда вместе с нами. Всем в преддверии праздника, который состоится у нас завтра, хочу пожелать одного – мира, добра и любви. С праздником вас, дорогие! Также среди наших друзей, которые пришли к нам сегодня в гости, секретарь Рубежанского городского совета Соловьев Виктор Игоревич. Дорогие друзья, я присоединяюсь к тем поздравлениям, которые уже прозвучали в ваш адрес. И я уверен, что у этого корабля, который называется КВР, он стал немножко крупнотоннажнее. К нему добавилось целый ряд организаций наших городских
Вот. Этот корабль, наверное, в его паруса будет дуть только попутный ветер, потому что тут замечательные люди. Повторяю, как говорил Сергей Иванович, и дети, и родители, и учителя. Успехов, друзья! Также сегодня присутствуют наши друзья, депутат городского совета, начальник управления здравоохранения Прокопенко Михаил Федорович. Уважаемые родители, уважаемые преподаватели КВР, дорогие дети, сегодня у вас очень праздничный и хороший день, потому что ваш корабль знаний отправляется в новое путешествие. И хочется пожелать ему 7 футов под килем, чтобы вы, как пелось в нашей песне, нашей молодости, выдержали бури, потому как в песне говорилось, буря — это в сущности пустяк. Самое главное — выдержать полный штиль. Вот чтобы в вашей работе не было штиля, чтобы у вас всегда было хорошее настроение, веселое настроение, чтобы вы всегда понимали, что вам нужно делать. И преподаватели у вас, я скажу, очень серьезные и умные люди, которые умеют работать с детьми. Это самое главное. Пожелать преподавательскому составу здоровья, терпения, ну а детям послушания и всего самого наилучшего. Среди наших друзей депутат городского совета, главный врач Центральной городской больницы Кравченко Эдуард Анатольевич. Уважаемые преподаватели, уважаемые дети, уважаемые родители, с праздником вас, с наступающим праздником. Я желаю много интересных проектов, интересности во всем. И самое главное, крепкого здоровья. Не болейте, не обращайтесь к нам за медицинской помощью. В добрый путь! А также здесь присутствует тоже наш верный друг, методист, метод кабинета Рубежанского исполнительного комитета Левицкая Людмила Степановна. Да-да, друзья, у нас сегодня как в сказке. Пушки с пристани палят, кораблям пристать велят. На наших кораблях, хоть как ни странно, без паруса, без днища и бортов, в любые неизведанные страны мы хоть сейчас отправиться готовы. Так давайте отправимся в путь ярко и весело. Встречайте!